основной вот принцип остановки кровотечения? Перетянуть выше. Так, абсолютно верно. То есть можно воздействовать какой-то силой э, выше места ранения, которое заставит просвет сосуда вот таким вот образом схопнуться, спасаться. Да? Тем самым прикрывается просвет, кровь не поступает, кровотечение останавливается. Супер. А еще? либо на сосуд сбоку действует, да, либо вот прям сюда мы должны что-то придумать для того, чтобы просвет этого сосуда закрыть. Абсолютно верно. Но я говорю о принципе. Это уже метод. Я говорю о принципе. Самый главный принцип остановки кровотечения ⁇ это давление. То есть мы должны осуществить давление. Осуществить давление либо здесь, да, либо здесь. У этого давления должно быть несколько признаков. Свойства. Первое, давление должно быть в нужном месте. Если я буду давить вот здесь, будет это эффективно? Конечно, не будет. Да? я должен давить выше места давления, то есть максимально ближе к телу, если мы говорим о конечностях. Раз. Второе, я придавил и отпустил. Будет это эффективно? Нет, то есть давление должно быть постоянно. Согласны? Я придавил пальчиком, держу, ну так, просто положил пальчик. Будет это эффективно? Нет, то есть давление еще должно быть достаточно. Постоянное и достаточное давление мы осуществляем мы как кровоточащей Какими инструментами мы будем пользоваться для того, чтобы мы остановили кровотечение? Достаем свои жгуты. Снимаем одежду. Тряпка. Все колбаски Шарф. Подручное средство. Это какая-то тряпка и палка. Мы на пляже. дисков пляжа. Руки? Руки. Но это есть вообще ничего. Молодец. Правильно. Что что? Руки. руки. Это те инструменты, которые у нас чаще всего с собой. Вот, которыми мы научимся пользоваться. Итак. Давайте мы научимся осуществлять остановку временную кровотечения с помощью. Ну, называется это пальцевое прижатие. У нас вдоль э, нашей...